Всем привет, с вами я, Закидан, и сегодня у меня будет кухня. Так, вы поняли, я никогда не снимала кухню, но теперь я буду ее снимать. Я не забросила стоп-моушены. И Майнкрафт тоже. Сестра-убийца выйдет скоро. Но не завтра. Или завтра, я не знаю когда. Короче, нам нужен бекон. Ведь мы будем готовить яичницу. Самое легкое блюдо, но я не знаю, как оно готовится. Это моя кухня, где я готовлю свои стрипни. Хотя вообще ничего не готовлю. Я вообще не умею готовить. Потому что сегодня начала самостоятельной жизнью. Это яичница, которую готовила мне мама. Так как там какая-то раздавленная яичница стоит, я посмотрю в интернете, как готовить яичницу. Какие картиночки прикольные. Так как я уже мама, так как у меня есть сын, я хочу его накормить царской яичницей. Хотя я мажорчик, поэтому я могу купить себе завтрак в Макдональдсе, но я не буду тратить деньги. Вдруг будет кризисный день. А денег-то не будет. Кризисный день настал. Я пока отправлю своего сына гулять, а сама буду ему готовить. Берем 2 яйца, разбиваем его и ложим на сковородку. Потом ложим бекон. После прожарки яичница становится такая. Очень вкусный завтрак. Всем пока!